Приволжский лес, страна здоровья. Маша и лесная, читает Антипин Степан. У нас березово-зеленый лес, в нем травы сочные растут. Много в нем цветов и ягод, птички весело поют. Муравьи бегут по травке, и зверьки гуляют тут. Белки, ежики, зайчата, все меня играть зовут. Я играю вместе с ними, даже песенки пою. Веселюсь, играю в прятки, белкам шишки раздаю. Вот грибочек длинноножка, а вот ягода морожка. Желтым солнышком растет, так и просится мне в рот. А осенью лес золотой, с деревьев листья опадают. И в чистом воздухе кружась, упав на землю, засыпают. Зимой деревья в белоснежных шубках спят, снежинки падают в сугробы. Прекрасно в нашем сказочном лесу в любое время года. Здоровья всем наш лес дает, кто в березово живет.